нас опять из-за суточных дождей вода поднялась в реке. Ну что бурлит? Это ж все голенькое было, без воды. Расшумелся психопступ. Елки. И закат. Ну, смотри, еще сегодня какая вода. До куда дошла. И только вчера она была вот такая. А сегодня вот уже поднялась. Вот. Все, опять кусты все в воде. Берег напротив затоплен. Вот она где. Ну и вот видно, как поднялся уровень.